Без словословия в ликующей природе нельзя уразуметь ни красоты, ни пользы. Срамная эволюция все по помойкам бродит. Кто ей доверится, опомнится, да поздно. Учеными всех неучей бездельников прозвали. Хитросплетением басням дается свет зеленый. Теории подлости, бессмысленно, развалы. Свет истины библейской ими был оплен. Как дети малые, любите удивляться любому перышку малюсенькой букашки. Осудят прихлебателя, распустят лясы. Все это ничего, не так уж страшно. В устройстве скрытого старайся заглянуть, какие органы, инстинкты, размножения. И страх не ешь хотя бы белину. И Бога славь, в том нет нам унижения. Поют, щебечут или же воркуют. Мычат, молчат, мяукают и лают. Все отрифмую, загоню в строку я. Моя душа за все Творца прославит. На звездный мир бестрепетно не взглянешь, свое ничтожество в смятении ощутишь. Сорвись безбожества его нахальный глянец, что в аллилуйя Бога смог постичь. Садясь за стол, перекрестись смиренно. Дивись на хлеб, дающий крепость сердцу. Без прославления сел, пусть звоют все сирены, неблагодарным быть постыдно, тупо, мерзко. С водой дружим, пьем и полоскаем. Все качества ее до ныне не постигли. По тайнам окружающим пройдись хотя бы с краю, в неблагодарности греховной скрыта гибель. Нам подан ныне шанс спастись из Иисуса, приняв его святую жертву в радость. На словословие Творца причины всюду густо. Есть Библия еще, и содержимое ее не спрятать. 28 ноября 2008 года.